Да Щелчок. Шайба ворота. Вот, вот наконечный. Есть 72 номер, это его. Шайба Александр Феофанович. Вот он. Феофанович видел? Рикошет был от щитков. Защитник. Чего нарушение? Нарушение. Вы, поехали. Там на Сейчас будут Чего нарушение, Кирилл? Там Чистый гол, чувак забил, Назару попала шайба в ногу, не нарушение. Хорошо, Кирилл, хорошо. Шайба зарахована. 3-2, Спартак попереду. О. Кирилл попытался оперировать, что-то придумать, какое-то порушение правил, но... Все продолжит Под пишет Валерий Иванович Слушайте, давайте до, доиграем Эту игру, Паша да? Я бы уже хотел просто ее доиграть Ну Я не знаю, что скажет Президент Федерации Владимир Давидюк Я думаю, он смотрит так же И, и думаю, что и, и Тоже есть свое мнение Ну, Мы его услышим, наверное Попозже уже всего в основном разговоры мне пока не нравятся лично мне подножка если не было заброшенного шайба тогда бы не было подножка. а когда заброшено увага Подождите, у нас два арбитра. Есть еще Павло Фрункин. Его Паша вот там спрятался он вот, на той стороне. И даже не появляется. Где второй арбитр? Так. Почему он, по крайней мере, ну, не помогает первому века? Почему? Может подсказать что-то, свое мнение. Два же арбитра у нас. Два слитка. Фу, много всего. Просто события за событиями.